Понятно. Ну так все нормально, да, у тебя? Все да. хорошо вроде. Ничего не прикопал там папе? Папе? Не, не прикопал. Еще не прикопал. Себе бы что-нибудь прикопать. Mm. А мой прицел в ночник. Mm. Был у меня ночник. БТ... БТР? БТР сломался. Да, да не, он на крыше БТР был. БТР, короче, бомбили слегонца. Пробили колеса. БТР отогнали на ремонт. И в итоге ночник ушел куда-то. Вместе со пальцем Ну, у мастеров там он, блядь. Элон, мама так и сказала, что он спиздят его, суки. Это пизды надо вставлять ремонтникам. Да не, это а проебался он, он. по дороге проебался. Он не проебался. Командиры сказали, по его не проебался. Его ремон... твои командиры, блядь. Ну, может быть. Ясно, понятно. Он полмиллиона стоит, чтоб он не проебался, блядь. Ну да. Конечно, он проебется, блядь. Два таких, блядь, на щечка, блядь, ебать, уже миллион, блядь. Угу. Так в курсе. Там курсы и дело. Тут есть пиженный автоматик. Я тут договариваюсь по поводу автоматика или СВДшку забрать. СВДшку тут другой человек договаривается. Тоже. А у кого спиздили-то? Да хуй на своих У нас есть оружие, которое числится на нас. То есть на каждом человеке. Угу. Есть оружие, которое, к примеру, трехсотых, двухсотых, которое остается. Оно все остается Понятно. у нас. Они не забирают эти стволы, они у нас остаются. Ну, да есть еще ну... интересно. Птур хочешь? Кого? тур. Это что такое? Это противотанковая фигня ракета. Короче. Нет, мне такого не, не надо. Мне На нужно пару. Мне лучше парочку Макаровую, пару Калашниковых. Макарова, извините, не прокатывает, у нас почти никто с пистолетами не Кто ходит. Пехотная, а -а -а -а. Мины хочешь противопехотные? Нет, Тракиво, мне не надо ящ? ничего такого.